Всем привет, дорогие друзья, всем привет, не пугайтесь, у нас темно. Хотела просто положить, но думаю, ладно, покажу вам. Пришли яйца утиные, которые я заказывала. Вот. Я ей подкладываю, и она их забирает. Видите? На. Вот. И вот. Видите, я заказала яйца. Ну, забирай. Забирай. Вот так, прячь туда. Ой, какая молодец. Ой, она прям так... Вон куриные яйца лежат. Хотела достать куриные и просветить, но пока не буду. Еще чуть-чуть подожду. Она когда выйдет днем покушать, вот сейчас она будет их прятать. Так, там 4 яйца куриных лежит, и вот 10 яиц я продала ей утиных. Так что вот такая вот у нас здесь канитель. Подложила сегодня 2 ноября. Ну, будем считать с завтрашнего дня. В календарик все это внесем и будем считать с завтрашнего дня. Ну все, Ути забрала яйца. Будем считать, что все нормально. Ну, как-то всем пока.